В мае 2011 года, весной этого года, на предпринимателей центрально-городского рынка был осуществлен налет сотрудниками центрально-городской СЭС. На предпринимателей посыпались шквал протоколов и необоснованных постановлений на закрытие торговых объектов. Причем проверки и проверки и составление документации проводилось с грубейшими нарушениями закона. Предприниматели вызывали в Центральную городскую СЭС давали на руки предписание о закрытии магазина. На следующий день цель была одна – закрыть 21 торговый объект, 21 магазин. Мы отстояли их. Но вот, этот, вот эта женщина, Гайдок Светлана Прокофьевна, она, нарушая закон, провела реала предпринимателей. На проверку документы, на проверку магазинов, она выписывала, сидя на пороге общественного туалета, потому что мы не давали ей проверять предпринимателей без направления. Она скидывала, она вкидывала решение, не выдавала протоколы, она скидывала решение о закрытии магазина предпринимателям просто на стол в открытые двери магазина, когда они не хотели их принимать за злостное нарушение закона, а именно за осуществление проверок без направлений, которые выписывались на коленях на ступеньках общественного туалета, за невыдачу актов проверок предпринимателям во время самой проверки, за заранее подготовленные постановления на закрытие магазинов, выписанные еще до осуществления проверки, за поделку документов, поданных в прокуратуру, за все незаконные действия, направленные на одно, закрыть 20 одно торговое предприятие. В черную книгу позора вносится сотрудник Центрально-городской СЭС Гайдук Светлана Прокофьевна.